Когда евреи были в Египте, одна из казней, одна из казней, это была казнь первенцев. Всевышний не тронул еврейских первенцев, он убил всех египетских и сказал то, что теперь все еврейские первенцы обязаны мне жизнью, то есть вы должны на меня работать, не работать для себя и так далее. Если вы не хотите, то как бы вы можете себя выкупить. Это делалось выкуп за 100 серебряных монет. Не 100 серебра, за 100 грамм серебра. Сейчас я себя выкупал, так же само, за 100 грамм серебра. То есть сумма выкупа ⁇ это стоимость просто 100 грамм серебра в стране, где вы живете. Так просто совпало то, что выкуп пришелся именно на канун песохов в постпервенцев. Вообще это надо делать как только так сразу. Но очень символически совпало то, что сейчас постпервенцев, сейчас как бы канун праздника Песох. это все происходило как бы праздник Песах это праздник памяти о выходе из Египта, и все происходило как раз таки именно тогда, и поэтому это очень символично, что так совпало, что сегодня я сделал выкуп. Я договорился с главным раввином города о том, что я хочу себя выкупить. Он, он, он поговорил с Коином. Коин это как бы человек, который, ну, если у нас был бы храм, он бы служил в храме, и он с ним договорился, то, что как происходит вообще выкуп. У Равина есть 5 монет общим весом 100, 102 грамма серебра. Мы смотрим, сколько стоит у нас в Украине сейчас 100 грамм серебра. И я приношу деньги, покупаю у Равина эти монеты, 5, 5, монет серебряных, он дает их мне. Я отдаю коину, очень важно, чтобы это было именно 100 грамм серебра, чтобы я себя выкупал именно за серебряные монеты. Я ему даю эти, эти 5 серебряных монет весом 100, 100, грамм, 102 грамма, и он потом опять отдает их Равину, а Равин уже ему дает деньги. Таким образом, как бы и коин получает деньги, и я как бы выкупаюсь правильно, как, как бы это делали раньше, именно за 100 грамм серебра. Же ретельно ставимося до таких речей, як підготування до Песоху, бо ми маємо переконатися в тому, що наше помешкання, наша оселя повністю вичищена від будь-яких навіть хлібних крихт. Тому навіть є така традиція після загальної. Значної генеральної прибирання брати е, пір'ячко і вже з пір'ячком, тобто, ми таким чином демонструємо, що навіть най, найменша крихта вона від нас не сховається, і в тому числі є така е, гра з дітьми, коли батьки е, беруть шматочки хлібу, їх десь по квартирі ховають, а діти мають їх знайти, і таким чином вони також в такій е, е, ігровій формі долучаються до цього процесу. Тобто, ми це робимо максимально. Досконально є одне найголовніше правило: ти не маєш права в ці дні в дні песаха тримати вдома будь-яку квасну їжу. Тобто, все, що намістить собі злаки, не має бути вдома. Мы будем начинать э, сжигание сжигания хамца. Сразу после того, как будет тут трапеза, мы пойдем на улицу сжигать хамец. Что это значит? То есть, э, мы после того, как мы убирали весь дом от э, всего квасного, потому что в Песах его нельзя кушать, все квасное нельзя кушать, потому что, когда мы выходили из Египта, то евреи, которые выходили из Египта, они приготовили себе еду, но она не успела... Э, они ее не успели поставить ни в какую духовку подождать, и она была, она не успела скваситься. Она осталась э, очень плоская, она называется маца. Из, и Из-за этого мы все годы мы не будем кушать хамец в, в это время. Это квасная еда, квасная еда мы ее не будем кушать. И, и написано в торе, что ее нельзя даже видеть. Ее нельзя видеть у себя дома, нельзя, чтобы она была в наших. Э, в наше имуществе. Поэтому уже неделю до этого мы уже начинаем убирать весь дом от всего классного от всего, что мы можем найти, может, под столом где-то, над шкафом. Все это убираем. И потом в этот день, накануне Песаха, мы все сжигаем на улице. Мы берем все квасное и сжигаем. Написано, что вот это сжигание хамца, вот этот хамец, это похоже на, на наши чувства. Когда мы себя ведем неплохо, э, плохо, когда мы разговариваем с людьми, и мы себя возвышаем над ними, это, так, это как квасный хлеб, который он, э, становится больше с каждой секундой. Он э, большой, он, э, он разговаривает с людьми неправильно. И именно это нас учит песах. Мы сжигаем этот хамец, вместо этого мы кушаем мацу, которая. Кроме этого, называется тоже э, бедный хлеб. То есть она показывает, что мы должны быть больше скромные, э, разговаривать э, спокойнее с людьми, э, вести себя лучше. И это то, что у нас случится в Песах. И с Божьей помощью, когда мы это поймем, тогда уже будет намного лучше в мире, и не будет никаких войн, и придет намного быстрее Машех.

פרדת, פשוט טיביה יס. נהיה עברי כתורי כתובת הקופית, כתבו שלנו ניבי לאוטיביה. יס ושק כתורי ניבה זמון הפרדת, איכנדה אנלירבת. יס ושק כתורי ניחתים פרדבת, איכנדה זג'יגאלית. מזדיל נפשיו, שתונס דומה, נאי תרבוסי מניה, ניט שיבו כפסניה ניבית ונשא ולדניה. מלניקי קרושניקי מי זג'יגאלי, תושתמי ניבידי מי נזנה עם גדי ענו מי אנלירי ולי. עשתנו איך הרושב בלשי יבשי, מי פרדה לי, נהיה עברי. ותיפר, ונזדמת שיסטה, נהיה תוקפשנו את תוקה חמץ, אה, תוקה מצה, ונו, פרוקטי עובשי, מי עשה יריבה. את התוקם עבודים כושת, נהיה תרפוסים בנייה פמית, אטום, ככאיברי ויחדלי, זיגיפת, יבט אברי מי אני נוספל לי, כתוב את סיבי הנורמה נכלי, בנהיה לי מצה. פתאום מיתה כסיבי אבידאו. מי עובר הנה? כתובי תוגו, את הנטו כהיסטוריה, את הווה שכתובי תז'יבוצנא מסימבוניה, סבבודה, את ה... פרבייה, דברי איסקי נורא, פרניו סבבודה ותמיר. דברי לודי בלי רבי, פרדוולי לודי, קופילי לודי. פרבייה, סבבודה נת שלה, נביא לך דברי איסיקיפט. מי הוא ורנה? שואלת, את הווה סבבודה מדי דיום דונש אברמיה, ונש אברמיה בוטון סבבודה, ונזבו את סבבודה, אז תיכת אותו חטס נס. взад в плен, тъй като нас хотят унищожить, ми тоже удостоим перемога, свобода, с Божия помощ, да бъде в наше време, скоро мита увидим, будем жить как свободни, нормална, хороши людей.